всем привет. Вот все стоит, он стоит, короче. Свита. бать руки, да? Приехал с работы, короче. Вот, ребятушки. Огонь. Выдавил цапву. Старый шатун и все. Это та планета, яку я вчера притяч, притяч, ну, разобрал, короче. Тут хана, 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 короче. Ну, сам палец, это тоже. у вот туда шайбы. Ну, в общем, пизда ему, короче. Сепаратору тоже пизда. Все в огнях. Шайбы оригинальные стоят с этого шкаленвала. Заменив шатум, заменив все цафу леву. Все, бомба. Хуёво, что у меня пресса дома нема, на ту ебаную работу даже ездить не хочется. Это не работа, это кусок говна, короче. Вот все, блядь, вот это бомба, нахуй. что, ребятушки, будем делать ежака, нахуй. Наверное. Ну, вернее, мотор будем делать. Цап вы тут в огнях. Вообще, ну, не просажене, ничего вообще, короче, бомба, нахуй. Все, нахуй. Ну, люфта. Да тут и толком-то. краполек. Поменяем втулочку нормальную. Поменяем подшипнички вот тут, сальнички. С поршневой там тоже что-то. Как разбогатеем, короче. Цим подшипником края, пиздаем нахуй. Тут уже ну, веревки. Так. Ця хорошая, блядь по подшипнику. Вот а тут, сука. Можно было бы наварить, обточить. Что-нибудь сделать. Ну, нахуя воно не надо, если у меня есть нормальная цапа. Охуенно. Правильно? Кстати, ребятушки, вчера, короче, все мотоциклы. Oil X, ебать. Нашел, сука, вот этого дракона, нахуй, ебать. Вот этот дракон тоже там стоял, короче. У меня, наверное, до сих пор продается. она за облачно там просто пизда просто пизда для такого мотоцикла все в огнях короче я радый все блять бомба делаем блять мы им дефектуем коробку хорошенько что там ну, скажи, у меня коробка есть, охуение вообще. Можно будет поменять. Можно будет и подаемся. Тут надо одну вилку поменять. Не знаю, я вчера показывал, не показывал, короче. Ну, подаемся. У меня есть их вилок, ебать, тягородно. И все охуения есть. Так, ребятушки. Вот все, нахуй. Коротенькое видео, все, я рады, нахуй, ебать, царя. Хоть на работу здесь не зря, блядь. Прислану вал, нахуй. Вот. Бонасем шатуни. Еще трошка ему ездить осталось. Ну, уже начал крешиться ему, ну, блядь. Вот а вся цементация, вся эта хуйня, короче, уже пизда ему, Веревки, короче. Вот жив. Ну все, ребятки, всем пока, всем удачи, короче, продолжаем, будем собирать всю планетку, нахуй. Я думаю, что я цей мотор соберу быстрее, чем мотой, короче, чтобы в ведре лежит Ну, поднимемся, может и нет. Подшипники, блядь, сука. Дорогие нахуй. Надо подойти, может у меня есть подшипники. А, и поршневая, сука, дорога. Не, ну если путевой поршень, то, сука, дорога, блядь. вся поршень, сука, полторушку. И очко разверли десь, косвари, короче, ебать. <laughs> Пиздец, нахуй. Тут цилиндр нулевый, три нуля, короче, не точный. Тут, ну, в первый ремонт он даже никак не заедет. Сразу, сразу надо другий брать, короче. Так, будет пушка, не мотор. Будет пушка, ураган, нахуй. Зверь. Все, ребятки, всем пока, всем удачи. Иду, короче. Сейчас чуть-чуть сполоснусь, -чуть короче, нахуй. Да нет, не чуть-чуть, не а нормально. И, блядь, нахуй. Бля, свет там на выключил. Ебать, вот пройти, пройти невозможно. Ебать, ебать, нахуй. Все же мехи влезли, короче. Ладно, сейчас выключу свет. Все, ребят, всем пока.